Добрый день, дорогие друзья! Вы находитесь на канале Юрий Гор. И у нас сегодня обзор складного приклада современного типа. Такой приклад подходит, как бы разрабатывался изначально на АКМ, АКМС, АК-74, АК АК-47. АК так что можно посмотреть вот на него ближе, как он устроен. Он у нас подразумевается, что он складной. Видите, здесь, соответственно, крепится на сам автомат. И, соответственно, уже он сложился. Когда вам надо, вы его разлаживаете, защелка, и уже полностью он у нас соединен в нормальном положении. Также под каждого человека здесь есть регулировка. Вот при нажатии аккуратно, видите, вот кнопочки, он раз, раз, и, значит, могу добавить, что здесь хорошо. Здесь, видите, металлическим сделано. То есть оно как бы меньше изнашивается, больше усилия на износ идет и то есть более надежно опять же вам надо уменьшить раз все сработало нажали это тут вот можно выбирать как вам в зависимости надо по длине очень удобно оно заходит также видите здесь прорезиненная задняя часть которая уменьшает отдачу и также сама вот тут есть регулировка по высоте соответственно вы можете выбрать подобрать под себя Скажем так, размер приклада и для удобной стрельбы и всего остального. В принципе, очень удобная вещь. Скажем так, стоит своих денег. Сделана она обалденно. Хороший жесткий пластмасс. Сразу видно, что это не нарисованная, потому что сейчас очень много рисуют на 3D принтерах. Ну, там качество совершенно не то. Тут все-таки металл везде стоит и удобно. Так красиво сделано, выполнено без сколов. Такой удобный складной приклад для автоматического оружия. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал. До свидания.